Ну что, утро выходных. Сегодня суббота. У Влада выходные совпали с моими, и поэтому мы едем кататься. Мы наконец одолеем маршрут, который называется Дольче Виа. Это круговой маршрут, начинается недалеко от нас и идет через горы. Липа очень долго суетилась, нас провожая, но теперь как бы зажала нервы в кулак, не разговаривает со мной, вообще не смотрит в мою сторону, потому что мы в очередной раз уезжаем. Она боится, что надолго, а мы на самом деле вернемся в воскресенье во второй половине дня. Ну и велосипеды готовы. Вот мой велосипед, вот стоит Влад. Это его велосипед. У него в сумке палатка, у меня 2 спальника. Этого будет достаточно. Даже не 2, у меня 1 спальник, потому что мы думаем, что будет жарко. И маршрут круговой. Мы выезжаем из дома, сворачиваем в горы, доезжаем там до кемпинга. Километров через 60 в кемпинге встанем на ночлег. А завтра утром, проснувшись, там выпьем кофе, позавтракаем. В кемпинге есть бассейн, поэтому мы, возможно, покупаемся. И после обеда продолжим, доедем до города Ламастер, там в горах. И из него до нашего берега реки вниз ходит старый паровоз. Мы планируем сесть на него, вернее, мы не планируем, мы купили билеты, так что мы должны будем успеть в 3 часа дня сесть на этот паровоз и на нем спуститься вниз до нашей реки, до Роны, и оттуда еще километров 20 доехать до дома. Такой вот у нас интересный план. Мы хотели сделать этот заезд давным-давно, но все не получалось, все время жара. И сейчас тоже жара, но тем не менее, сейчас мы постараемся справиться. Мы покидаем город Валанс по велодорожке, которая называется Виа Рона. Виа Рона – это часть сети веломаршрутов, которая охватывает всю Европу. Эти маршруты называются Евровело. Строят их уже много лет, это очень большой проект. И где-то эти дорожки в идеальном состоянии, а где-то часть их все еще недостроенные, и ехать по ним бывает тяжеловато. Наша Виа Рона – это маршрут номер 17. Он начинается у Женевского озера, а оттуда спускается вниз к Средиземному морю. Проходит через город Лион, через наш город Валанс, через города Авиньон и Арль. А потом маршрут раздваивается. Если вы повернете налево, то окажетесь в регионе Камарка, недалеко от города Марсель. А если повернете направо, то закончите свое путешествие в городе Монпелье. Сейчас мы едем по Виа Роне около 20 километров, а потом свернем с нее на маршрут Дольче Виа и окажемся в регионе Ардеш. Мы подъехали в то место, где официально начинается маршрут Дольче Виа. Это маршрут по бывшей железной дороге. И я просто к тому, что все вот эти машины, которые здесь стоят, у них у всех крепежи для велосипедов. Ну и вот так же повсюду велотуристы. Потому что народ приезжает сюда, оставляет на этой парковке свои машины, садится на велосипеды, вернее, пересаживается с машин на велосипеды и дальше по вот этой вот дорожке едет дальше в горы. И маршрут, он по-разному. Он идет прямо, а потом на развилке можно уехать, можно свернуть налево, можно свернуть направо. Мы свернем направо, и в целом где-то 130 километров мы проедем. И весь он вот такой тенистый. Здание вот это справа, домик. На самом деле это бывшее здание станции железнодорожной. Железная дорога стала не нужна, ее закрыли. Мы проложили велотропу. Экологическую велотропу. Здесь катаются велосипедисты, и здесь ездят, здесь занимаются бегом, прочие всякие другие спортсмены. И это тоже очень простой маршрут, куда ездят обычно покататься с детьми. Ну, вообще все маршруты, которые сделаны из бывших железных дорог, они все очень плоские, без перепада высот. Даже если есть подъемчик, он плавный подъем. Ху-ху. Поэтому будет очень много здесь пожилых людей на электровелах и много семей с детьми здесь будет.
Я прям себя ощущаю поездом. Я такая чух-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 чух. А здесь прям такой таинственный лес. На домике написано «Ля Гар», вокзал. Как я понимаю, мы сейчас едем где-то рядом со своим домом, где-то параллельно своему дому, своему городу, но просто с другой стороны реки и с другой стороны горы. В общем, оказалось, что сегодня каникуль, но это когда время экстремальной жары во Франции. У меня в школе, например, отменили пикник, который был запланирован на завтра. Но мы же не знали. И потом русские не сдаются. Ну и сейчас мы остановились в местечке, называется Gare de Chalençon. Ну, поскольку это железная дорога, по которой мы едем, то везде по ней есть железнодорожный вокзал. И вот в данном случае такой же железнодорожный вокзал. Их переделали где-то в рестораны, где-то в гостинице. Вот этот вокзал, он переделан в ресторанчик. И мы здесь остановились покушать. И мы, и куча других велосипедистов. Вот наш киш. С салатом. Улыбнись. Название железнодорожной станции, которая здесь была. Часы вокзальные. Ну что, мы приехали в кемпинг, разбили лагерь свой. В смысле, поставили палатку. Решили ее не накрывать, потому что вроде бы ночью будет плюс 20 градусов. Будем лежать, смотреть на звезды. Вот два наших велосипеда стоят. И сейчас мы пойдем купаться. А так вот он кемпинг, разные домики. Ну такой стандартный кемпинг, только здесь нет бассейна. Нет бассейна, потому что вместо него речка перегорожена плотиной. И есть такое маленькое озерцо, идеальное для купания. Вот. Мы шагаем к этому самому, не знаю, как его назвать, пруд, озерцо на горной речке. Ну да, и речка перегорожена шлюзом. И тут все купаются. Почему-то красный флаг развивается. Наверное, взвейтесь кострами. Какие-то там ночи, мы пионеры, дети рабочих. Ну, Франция в прошлом социалистическая страна, так что все норм с этим. И вот тут вот купается. Вот такой вот кемпинг у нас. А поэтому в Москву сюда приезжают велосипедисты. Мы не знали, мы поехали в объезд. А оказалось, что можно было просто вот тут. Вот. Пора. Мы в пути. Заехали в городке, в деревеньке, где мы останавливались. Заехали выпить кофе с круассаном.
И так классно хозяин сказал, спросил, откуда вы? Мы говорим, из России. Он говорит, на велосипедах из России. Мы говорим, нет, здесь живем рядом в Валенсии. Он такой, ну ладно. Ну, я расплачиваюсь за кофе, за круассаны. Он мне говорит, круассаны за мой счет. За дружбу между народами. Вот, ну так было приятно. Он нас больше никогда не увидит, ничего такого. И вот так. Вот, мы едем дальше. Жара пока еще не началась. Нам нужно 20 километров доехать до города Ламастер. Оттуда идет старинный паровоз, такой туристический, который довезет нас до городка Турнон, он называется. Из Турнона нам останется всего 20 километров на великах. Но там все просто, там просто спуститься к дому. И если нам повезет и ветер будет с севера, то нас просто ветром до дома донесет. Виадук до ла шез написано. По-моему, шез это стул. Виадук стул. Вообще, насколько я знаю, виадуки строились изначально римлянами для того, чтобы привезти воду куда-то. Но где-то здесь, на этом сооружении, проходила вода, где-то она есть. А по верхней части всегда прокладывается дорога. О, ну и, конечно же, впереди туннель. Влад в него уже уехал. Я в этот раз буду мудро и включу фонарь, свет включу. А, нет, он короткий, я уже вижу, что там дальше горит свет. Туннель до ла шез, ну да. И точно так же туннель имени того же самого стула. Ну, правда, шез это стул. Ну, сейчас спрошу у Влада, когда догоню. Ну, по-моему, да. Видимо, здесь гора в форме седла. Обычно же так бывает. Названия дают в связи с чем-то, что здесь находится, что похожей формой. Вот. Мы на очередном виадуке. Этот виадук называется Виадук де ла Мюх. Мюх означает ежевика. Из чего мы поняли, что в этом регионе полно ежевики. И вот здесь вот такая красота. Мы смотрим на тот дом и думаем, ну кому же интересно здесь жить? Вот так вот. В горах, в лесах. Никого вокруг, никого. Я не знаю, куда он ездит за продуктами. Вот. И вокруг только вот это вот, только верхушки деревьев. Сейчас я подъеду сюда. Вот. Вот так вот. Ну, мы едем. Мы едем все время на подъем. 6,5 километров проехали. Нам подниматься еще 1,5 километра. Вот, просто Влад мне рассказывает очень интересную историю про этот регион. Регион называется Ардеш, и он весь вот такой вот горный. Хотя здесь это не называют горами, здесь называют это От-Вале, то есть высокие холмы. И народ живет такими маленькими деревушками закрытыми. Где-то просто стоит по 2-3 дома, где-то по одному дому. Ну, а где-то деревеньки по несколько домов. Вот, и народ, он постоянно мотается вверх-вниз. Вот они по этим холмам туда-сюда. Повсюду здесь очень много дорожек для пешеходных маршрутов, для рандонеров. И Влад говорит ардешуазцы, они называются ардешуазы. И даже видно, говорит, когда приходит в магазин, ты видишь, обычно они такого среднего роста, коренастые. И у них икры, ну, такого размера, как у меня бедро. Ну, скажем, не как у меня бедро, но как у Влада бедро. Из-за того, что настолько они натренированные постоянным хождением вверх-вниз. Ну, и реально, сколько вот мы едем, второй день уже, да. Вчера мы проехали 69 километров. Сегодня 6,5. Ну, вот 70 километров. Я еще ни одного плоского места не видела. Мы постоянно едем вверх, вверх и вверх. Да, и вот из их жизни очередная ардешская классика. 3 дома здесь в горах, все. 3 дома, а больше ничего.
Бонжур. Мы выехали из туннеля и начался спуск. Такой чудесный, хороший спуск был. Ну, в общем-то, да, он продолжается. Юху! И сейчас этого спуска будет 10 километров. Ура! И хо-хо, такой песочек. И слепень. Ай. Бонжур. Меня укусила оса. Это больно. А еще Ардеш — это регион охотничий. Как Влад говорит, здесь в каждом доме есть винчестер. Вот, но лай собачий прекратился. Вот здесь несколько домов на этой улочке. Мы приблизились, и стоят вольеры. В первом же доме в этой деревне вольеры. И вольеры такие собачьи лаи, и собак 6, наверное, или 7 в этих вольерах. Охотничьи собаки. Такие вот красоты там. Ну вот, очередной виадук, асфальтированный. И я просто качу вниз, колеса просто катятся сами. Отсюда осталось ровно 10 километров спуска до Ла-Мастра. Я очень надеюсь, что гравия на этих 10 километрах больше не будет. Бонжур. Бонжур. Вот коровушки. Коровушки, красавицы. Спуск продолжается. Дорога чередуется все-таки. То асфальт, то гравий. И на гравии, конечно, снимать трудно, потому что трудно тормозить. А тут песок повсюду. Местечко красивое. Мы приехали в город Ла-Мастер в регионе Ардаш. Гах означает вокзал. И вот ровно 20 километров оказалось от нашего кемпинга. Вот здание вокзала. Здесь стоят старые какие-то вагоны и так далее. И здесь вся история. Поскольку железная дорога больше не работает, она сохранилась только для истории. Вот маленький участок от города Турнон до Ардеша. Поезд по-прежнему ходит, тот же самый старый поезд. А дальше железная дорога превратилась в веломаршрут. Мы приехали вот так. Мы начали, по-нормальному начали в этом месте, мы проехали вот это все. И вот здесь, вот в этой точке, мы встали в кемпинге на ночлег. А сегодня мы поднялись, вот это вот все. Вот, вернее, мы поднялись, я думаю, где-то вот до вот этого места, скорее всего, был подъем. И вот отсюда до сюда мы спустились. 20 километров было от кемпинга вот это все. А дальше от Ла-Мастра вот так и вот так до города Турнон мы поедем на поезде. Он приедет в 3 часа дня. А потом в Турноне, ну вообще на этом веломаршруте от Турнона до сюда, до города Ля-Вуд-Сюхон, ходит кораблик. Но поскольку
корабликами все не очень хорошо, он ходит не очень часто, всего несколько раз за все лето, то мы им не воспользовались, и мы просто вот отсюда от Турнона доедем до своего города, Валанса. Тут всего лишь 25, что ли, километров или 20. Вот так вечером мы будем здесь у себя дома. И вот наш маршрут. А так, если что, можно было, вот то, что мы проехали вчера, можно было продолжить его в эту сторону. Но здесь бы уже никакого поезда не было. И вот этот промежуток отсюда и туда вверх, там очень большой, до этого места, до Санта-Греф, очень тяжелый подъем. Поэтому мы туда даже не сунемся. Не сейчас и никогда-никогда. Ну вот он, этот регион Ардеш. И вот здесь мне нравится фотография. Почтовая марка. Написано «Вокзал Ламастра, Ардеш». На высоте 400 метров. Приезд поезда из Турнона. Ну вот год, по-моему, не указан нигде на этой фотографии. Но все равно так интересно. Да, вот написано. В 1830 году le courrier n'arrivait qu'une fois par semaine, apporté à pied par un facteur de Tournon. В 1830 году почту привозили всего лишь один раз в неделю, и ее пешком разносил почтальон из Турнона. Ну и вот фотография почтальона. Почтальон на французском будет фактор, а фактура, ну это фактура, это самое, как мы говорим на русском языке, счет фактура, потому что почтальон приносил и разные счета, как всегда. Поэтому почтальон это был разносчик счетов. Вот. La croisée de chemin. Это перевести я не смогу точно. La croisée, не знаю, наверное, перекресток, может, нет. Нет, точно. La croix. Не знаю. La croisée de chemin. И вот карта города Ламастер. В городке Ламастер мы зашли в кафешку просто выпить колу и так далее. И вот тут меню такая вот интересная штука. Вот она. CB – это банковская карта. Здесь не принимают банковские карты. Вот вообще не принимают. Мы спросили, а что делать? Они сказали, ну идите здесь недалеко, вот 7 минут пешком или 5 минут пешком. Банкомат, снимите деньги. А это здание мэрии. А здесь на здании мэрии вывеска 6 июня 1944 года во славу бойцов сопротивления Ламастра, которые объединились во французские боевые силы после месяцев тайной борьбы в Маки. Маки – это французское партизанское движение антифашистское. Мы в местном ресторанчике, здесь всего 6 ресторанов, на обед они забиты полностью, нужно бронировать. Ну, мы догадались, мы забронировали, мы пришли сюда в 12:30, сейчас 1:30, и нам принесли нашу еду. Ну, выглядит она, конечно, замечательно. Вот эта вот штука, это местная такая, как картофельные дранки, их делают только здесь, в этом регионе, дранники. А Владу принесли вот такую вот кучу разного мяса и картошку фри. Ну, ты счастлив, Влад? Я тоже счастлива. Драники не только здесь делают. А, драники не только здесь? А где еще? В Альзасе делают драники. А, да? Да. Но в Валансе нет. Нет, ну это в основном город Это ардешуаз. Да. И называется по-французски, мы сказали как? Крик ардешуаз. Крик. Крик ардешуаз. Приятного аппетита. Жарище стоит неимоверное. Здесь голубь купается в фонтане. Ну и что, так тебе легче, да? Здесь стоит такой фонтанчик очень удобный, к нему подходят полоскаться сейчас все в эту жару. В этом городе мне однозначно понравилось
чувство безопасности велосипедов, потому что мы оставили здесь велосипеды. Сколько было времени? Часов 12, когда мы их здесь оставили, да? 11:30. Было 11:30, сейчас 14:24. То есть нас не было, 12:30 час. Нас не было ровно 3 часа. Наши велосипеды здесь как стояли, так и стоят. Причем не только велосипеды, вот на них висят наши шлемы, вполне себе не дешевые. Все наши сумки здесь, все. Мы, правда, 2 раза выглядывали, проверяли, что они все еще стоят. В первый раз начали с такой тревогой, а вдруг мало ли что, но потом уже просто так, больше для проформы мы приходили. Вот, все в порядке. Мы садимся сейчас на них и едем на железнодорожную станцию снова. Будем ждать своего поезда, своего паровоза в Турнон. Мы снова на вокзале. Я очень довольна, потому что я сытая. И потому что мне очень понравился ресторан. А наш поезд нас уже ждет. Вот он. Это сам паровоз. И его вагоны. Первый вагон — это вагон для велосипедов. На велосипеды пришлось купить отдельные билеты. Билеты нам обошлись, мой билет и билет на велосипед 30 евро. Но поскольку нас двое, то 60 евро стоит нам удовольствие проехать 30 километров отсюда до города Турнон на этом поезде. И, кстати, поезд это расстояние будет идти 1,5 часа. На великах было бы быстрее, но это же такой гештальт. Так давно хотелось это сделать. Я думаю, что можно подойти, никто меня не будет за это ругать. Такие штуки. Вот такие вагоны. Там такие деревянные скамьи, деревянные полки. Я помню такие электрички в Подмосковье. Как я понимаю, вагон без кондиционирования. Да, вот так, двери. Пласман Липуха означает садитесь куда хотите. И вот такой длиннющий этот поезд. И вот здание нашего вокзала. Вокзал города Ла-Мастер. Просто сухой. Наш веловагон. Поезд не идет от конечной до конечной. У нас есть промежуточная остановка, 15 минут. А тут вот такие вот тележки, на которые можно сесть, крутить педали и также ехать по железной дороге. Не знаю, какой дурак это делать в такую жару. Так себе удовольствие. Но я думаю, что весной и осенью это вполне себе неплохо. Такой аттракцион. Это толпа народа из нашего поезда. Вагонов куча, все они полные. Несмотря на цену билетов. Это наш паровоз, который нас тянет. И он реально работает на угле. Из него так валит дым. И, наверное, остановка действительно нужна, чтобы что-то там починить.
На этом, ребятушки, я заканчиваю свой репортаж. Нас угораздило поехать по Дольче-Виа в самую жару, в самый каникюль, когда температура держится в районе 40 градусов. И еще мы почему-то думали, что маршрут будет совсем плоским, а вместо этого весь первый день ехали на долгий затяжной подъем. Но все позади. На станции мы зашли в магазин и купили прекрасный сувенир, который я привезла с собой домой, и теперь он украшает нашу калитку.